Здравствуйте, друзья! Приглашаю вас в удивительный мир фантастики. Вас ждут интересные истории, чудеса, приключения в мире будущего. Мир полон тайн. Их трудно разгадать, но легко предугадывать. Итак, мы начинаем. Друзья, при просмотре не забывайте подписаться. Так вы можете следить за продолжением книги. А если вам понравилась история, то, пожалуйста, поставьте лайк. Друзья, встречались ли вы с людьми, как говорят, не от мира сего? Быть может, да. Наверное, эта история будет похожа на такую историю. Именно про такого парня, не от мира сего. Итак, сын ветра. Это осень, казалась иной, с буйством красок, ласкающим солнцем и большим плодородием. Старейшины говорили, давно такого не бывало. Торговые прилавки радовали обилием фруктов, овощей, а золото степей, зерно рекой лилось в закрома. Павел Иванович встал поутру в приподнятом настроении. С чашечкой горячего кофе он подошел к окну и на минуту залюбовался красками осени. За работой он совсем забыл, что наступил выходной, и по привычке стал собираться на службу. Одиночество ему казалось привычным. Много времени уделяя работе, он не обзавелся семьей. И теперь, когда стукнуло 40 лет, он с завистью смотрел на мамочек, карапузов малышей, держащихся за руку. Любуясь, он тихо вздыхал, глядя, продолжал дальше свой путь. Как-то особенно тихо и покойно было в то утро. После ночного дождя природа казалась обновленной, она точно звала куда-то. Из сводки новостей Павел Иванович понял, что воскресный день, наступивший с утра, он может посвятить именно себе. Он открыл окно и впустил свежий воздух, вдохнув сырой грибной аромат, и подумал: а поеду-ка я за город, может, и грибы попадутся, да и отдохнуть можно, не помешает сейчас. Он быстро собрался, завел свой старенький авто, выехал за город на проселочную дорогу. Степь безмолвствовала, разливая в желтых красках осени. Павел Иванович свернул к небольшому лесочку. Он заглушил авто, вышел и присел у края дороги, любуясь последними ясными денечками. Он подставил лицо солнцу, прикрыл на минуту глаза, и такое приятное тепло разливалось по всему телу. А когда открыл, над ним нависла черная туча, непонятно откуда взявшийся на ясном небе. Подул сильный ветер, и что-то яркое, похожее на вспышку молнии, ослепило глаза. От яркого света он даже пошатнулся. Павел Иванович еще подумал: ну вот, погода испортилась, неужели придется возвращаться? Только он собрался уезжать, как выглянуло опять солнце, ветер стих, и установилось обычное спокойствие. Ни один лист не шелохнулся на деревьях. Странные какие-то явления происходят в природе, подумал Павел Иванович. Взяв корзинку, направился к лесу. Едва он заглянул под куст в поисках грибов, как заметил, что-то шевелится в сухой листве. Павел Иванович принялся разгребать небольшую горку. И удивлению его не было предела. Надеясь увидеть грибное семейство, он обнаружил нечто необычное. Маленький ребенок, совсем обнаженный, лежал в желтых листьях, подергивал ножками и, казалось, улыбался ему. «Ой, батюшки мои, откуда ж ты взялся, такой крох-то?» — воскликнул Павел Иванович. Он нагнулся к ребенку, взял его и прижал теплый комок к себе. В эту минуту он почувствовал необыкновенную любовь и нежность к этому маленькому крошечному созданию. Сейчас, я тебя согрею!» Он сунул ребенка под куртку, потому что осеннее время и прохладный ветерок, казалось, охладили ребенка. Он прижал к себе. Сердце Павла Ивановича трепетало от волнения. Он бросил корзинку и побежал к машине.
быстро завел авто и направился к городу. Волнуясь от того, не попадая ключом в замочную скважину, Павел Иванович кое-как открыл дверь квартиры. Он положил мальчика на кровать и поспешил набрать номер. «Мама, мама, скорее приезжай ко мне! Очень, очень нужно!» – взволнованно сказал Павел Иванович и бросил трубку. «Что случилось?» – спрашивала мама на другом конце провода, но телефон молчал. Она не мешкая собралась и направилась к сыну. Вскоре в дверь позвонили. Павел Иванович поспешил открыть. Прямо с порога мать обрушилась на сына. «Что произошло? Что это такое? Что ты сам не свой?» Павел Иванович взял за плечи мать и тихо сказал: «Мама, произошло чудо, и ты его сейчас увидишь». Они прошли в спальную комнату, и мама буквально опешила, увидев перед собой младенца. Розово-белый комочек лежал на кровати и спокойно созерцал умненькими глазками, осматривая, изучая комнату. Его небесно-голубые глазки излучали тепло, и весь он был такой беленький, пухленький, точно маленькое пушистое облако. «Где ты взял его, сынок?» – спросила мама. «Нашел», – спокойно ответил сын. «Как ты нашел? Что он, вещь какая?» – возмутился Раиса Петровна. И тогда Павел Иванович рассказал матери все, что произошло с ним в этот день. Мать выслушала и сказала: «Да, сынок, это знак, Божье послание. Если не объявятся родители, мы, конечно же, его воспитаем». Раиса Петровна ласково посмотрела на сына, а потом на Кроху и улыбнулась. Потом подошла ближе и взяла мальчика на руки. «Ну что ты такой малыш? Будем расти с тобой!» Она прижала теплый комок к груди. Сын с умилением посмотрел на мать и сказал: мы назовем его Степушкой. Я ведь нашел его в степи!» Мать с теплотой посмотрела на сына и согласилась. «Ну, пусть будет Степушка». С того момента прошло много лет. События того дня стерлись в памяти. Павел Иванович давно жил в большом городе с мамой и сыном Степаном. Он по-прежнему практиковал в клинике, считался хорошим специалистом в области нейрохирургии. По вечерам преподавал в университете, где обучался его сын Степан. Так уж сложилась судьба, но маму Степушки заменила бабушка. Она ласково, с долей требовательности относилась к внуку, с теплой в душе. Степа называл ее «Мама Рая». Степе шел 17-й. Год от года он крепчал, хорошел, превращаясь в молодого мужчину. С детства он отличался от сверстников своими способностями. Был не по годам умен, физически крепок. Иногда он делал то, что не мог сделать обычный человек. Степан с легкостью поднимал тяжести, превышающие намного его вес. Преодолевал препятствия, водные, горные, где простой человек не мог справиться. А еще Степа был хороший, замечательный друг. Он очень добрый и всегда приходил другим на помощь. Он мог прыгнуть до вершины дерева и снять с ветки котенка. Со скоростью звука примчаться к месту и спасти от аварии случайного велосипедиста. Слава о необычном мальчике разлетелась далеко за пределы города. Павел Иванович в душе гордился сыном и боялся потерять его. За это время он постарел, силы были уже не те, а Степа стал для отца не просто сыном, но и помощником. Ну вот, ушла из жизни бабушка Раиса Петровна, и мужчины остались в доме одни. Всему ведь свое время. Павел Иванович никогда не рассказывал сыну о его появлении, а Степа и не спрашивал о том. Веселая, беззаботная студенческая жизнь всецело завладела парнем. Вместе со сверстниками он ходил в походы, сплавлялся по рекам, сбирался к снежным вершинам. Всегда среди друзей Степа был душой компании. Но вот беда грянула нежданно. Степа вместе с отцом и другими ребятами находился на практике в маленьком городке у моря. Налетевший ураган с порывами ветра и дождя сокрушал город. Ветер срывал крыши, валил деревья,
Вода потоком устремилась на людей. Угрожающе. Стихия взяла свое, и люди не в силах были совладать с ней. Люди спустились в подземные бункеры в надежде переждать этот период. Стихия не прекращалась. Ливень, ураган продолжались несколько недель, бесщадно все разрушая. И люди не знали, куда спрятаться от этого. Степа, как и все люди, вместе с отцом находился в убежище. Он полулежал на топчине и играл в компьютерные игры. Каждый час в убежище заходил военный и передавал сводки о погоде и погибших. Люди молча опускали глаза, боясь показать накатившие слезы. «Сколько времени мы будем прятаться здесь?» – думал Степан. «Неужели ничего нельзя сделать?» Люди тихо общались между собой, обсуждая последние сводки. Их не покидала мысль, что все скоро закончится. Под неспешный разговор Степа задремал. Ему снилась бескрайняя степь, где гуляет вольный ветер, и в такт ему склоняются колосья. Листва золотом слетает с деревьев и, подхватывая ветром, уносится вдаль. Он видит небо голубое-голубое, без единого облака, и любуется его прозрачной синевой. И так покойно на душе. И это спокойствие нарушает появившийся ниоткуда вихрь. Он кружит, поднимает юношу в небеса. И вот Степа парит в воздухе, точно птица. И неведомый голос говорит ему: «Сын, пришло время! Ты должен помочь людям! Ради этого ты появился на земле!» Едва прозвучали эти слова, видение исчезло, и Степа открыл глаза. Некоторое время он не мог прийти в себя. Так захватил его этот сон. Но вскоре, справившись с волнением, он обратился к отцу. Отец рядом читал книгу про себя. «Папа, скажи, я ведь не такой, как все земные». Павел Иванович поднял глаза из-под очков и внимательно посмотрел на сына, подумав про себя. Да, видно, пришло время все рассказать. Он подсел к сыну поближе и погладил его по голове, а потом сказал: «Да, сынок, ты прав. Ты не такой, как все. Я это понял, когда нашел тебя. Мне тогда это показалось чудом, божественным чудом». Павел Иванович рассказал ту историю Степушки, а сын, в свою очередь, рассказал отцу о своем видении. «Скажи, где ты меня нашел?» – спросил Степа. Павел Иванович рассказал о том городе, где когда-то они жили с матерью Раисой Петровной. Степа вскочил с места и решительно произнес: «Я должен отправиться туда! Я должен обрести силу, чтобы спасти людей!» «Как же ты отправишься? Самолеты не летают. Железнодорожные пути размыты, затоплены. Автолетом тоже нельзя из-за урагана. Он не поднимется просто в воздух, не говоря о том, что шоссе затоплены. Надо переждать, сынок», — старался утешить отец. Но сын и слушать не хотел. Он встал с места, решительно направился к кучке студентов в стороне. Они что-то бурно обсуждали. «Привет, Ник!» – протянул руку Степа. «Привет, ребята!» – обратился он к остальным. «Есть проблема. Надо выбраться отсюда!» Степан посмотрел на ребят. «Ты хочешь сказать превратиться в рыбу и уплыть?» – рассмеялся Ник. «Да нет, просто мне очень нужно попасть в одно место. Если вы мне поможете, я буду вам благодарен», – сказал Степа. «Супермен собрался на охоту!» – съязвил кто-то из компании. «Ребята, и вправду очень нужно», – сказал Степан. «Но до конца практики еще целая неделя. Если руководство в лице твоего папы разрешит нам, то мы с радостью покинем бункер», – высказался один сокурсник. «Ребята, давайте включим мозги», – вступился опять Ник. «Подручные средства нам не подойдут. Слишком велик риск. А вот обратиться за помощью можно. И я знаю, к кому». Ник набрал номер службы безопасности. «Здравствуйте! Могу я услышать мистера Копа?» – спросил он. «Подождите секунду», – ответил женский голос.
В трубке щелкнуло. Произошло соединение. «Здравствуйте, мистер Коп, это Ник! Простите, что отрываю вас от нужных дел, более важных, но мне очень нужна ваша помощь. Не могли бы вы обеспечить нам катер и плот для продвижения по реке?» – спросил Ник. «Какое передвижение? Какой плот? Ты же видишь, какой сейчас поток воды! Ваш плот просто захлестнет потоком!» – возмутился мистер Коп. «Вы находитесь в небезопасной зоне!» Но юноша не унимался. «Нам бы только добраться до горного хребта, а там мы пройдем пещерой». «Ну хорошо, хорошо, я тебя выслушал. Я согласен. Только будьте осторожны», — согласился мистер Коп. И отключил связь. Трое студентов решили сопровождать Степу. «Надо подготовиться к походу», — сказал Ник. Он направился к выходу из убежища, чтобы спросить у спасателя непромокаемые костюмы. Вскоре он вернулся, держа в руке 5 костюмов. «Кажется, я все правильно угадал. Вы, Павел Иванович, как я понял, тоже с нами». Ник неоднозначно посмотрел на профессора. Все 5 надели специальные костюмы и ожидали катер. Дверь в убежище открылась, и в зал вошел военный. «Кто здесь Ник?» – спросил из ожидавших. «Это я!» – отозвался юноша. «Эти люди со мной, они мои друзья!» «Пройдите к выходу!» – сухо сказал военный. Затем все 5 поднялись на борт военного катера, и судно двинулось вперед. Военный катер с ревущей сиреной рассекал водную гладь, направляясь к горному хребту. Тем временем группа студентов обсуждала план. «Мы пересядем на лодку и спустимся на ней по реке к пещере. Минуя пещеру, мы попадем на плато, а там мы сможем пересесть на воздушный транспорт, который доставит нас к месту», – рассуждал Ник, внимательно изучая карту местности. Все с ним согласились, особенно Степан. Он был благодарен другу за участие. Он очень ценил эту дружбу с Ником. Не прошло и часа, как катер остановился у грота, уходящего в гору. На воду спустили надувную лодку с мотором, и все перебрались в нее. «Удачи вам, ребята!» – попрощался капитан. «Спасибо за помощь!» – хором сказали друзья. Профессор с благодарностью посмотрел на студентов. Особенно он был горд за сына. Фонарь на корме освещал дорогу, и команда продвигалась по реке в пещере. Река проходила через пещеру, выходя и огибая хребет, и, сливаясь со множеством речушек, разливалась на плато. Некоторое время ребята плыли довольно медленно. Но вот дорогу преградил огромный валун в виде небольшой горы. И река разделилась надвое. «Здесь лодка не пройдет, придется двигаться пешим ходом», — сказал Ник. Лодку пришлось спустить и убрать в рюкзак. Вооружившись фонарем, они пошли дальше. И вот темнота расступилась, и впереди показался свет. Команда вышла из пещеры. По ту сторону горы было довольно спокойно. Хмурная, пасмурная погода с нависшими тучами слегка насторожила ребят. Но ветра не было. Густая горная растительность в безмолвии ожидала чего-то. Ребята увидели площадку для вертолета и вокруг несколько домов. Они направились к этому месту. Военный летчик возился с машиной, осматривая перед полетом. И в тот момент, когда команда приблизилась к летной площадке: «Здравствуйте, мы из зоны бедствия. Прошли пещеры на лодке. Не могли бы вы нас доставить вот сюда?» «Я думаю, что вы от мистера Копа». Степа ткнул пальцем в карту. «Вы пока передохните. Вон там в кафе. А я закончу свои дела», — сказал летчик. Ребята направились в сторону ближнего дома с надписью у входа «Кафе Ласточка». Подкрепившись бутербродами и кофе, они устроились на диване, чтобы посмотреть последние новости. На экране возникли кадры бедствия. Большая вода несла машины, деревья, остатки домов. И все это крушило на своем пути. Природная катастрофа унесла немало жизней, причинила большой урон хозяйству. Ребята и Павел Иванович молча смотрели на кадры, волнующие душу. Еще недавно они находились там в эпицентре, а теперь там в опасности их друзья, которые ждут помощи. В кафе вернулся уже знакомый летчик. «Готово!» – скомандовал он. «Грузитесь!» Друзья, не мешкая, прошли на борт вертолета. Железная птица поднялась в небо и скрылась вдали. Вскоре вертолет опустился на аэродром. Команда покинула борт. Грозовые черные тучи нависли над степью, обещая ураган. Павел Иванович шел впереди отряда, и когда увидел знакомые места,
остановился. А теперь Степу оставим одного. Давайте отойдем, ребят, вон туда, в лесок, предложил он остальным студентам. Степан стоял посреди широкой степи, ожидая своей участи. Вдруг откуда-то налетел черный смерч. Он шел прямо на юношу. Степан поднял руки к небу и произнес: «Я пришел исполнить свою миссию!» В этот миг небеса разверзлись, озаряя все вокруг сине-красным светом. Сверкали молнии в небе, они соединились в один большой пучок света и вошли в ладони Степана. От такой громадной силы юноша сотрясался, но стойко принял удар. Эта сила природы в 1000 крат была сильнее той стихии, что покорила землю. Степан скрестил руки и поднял их к небу. Он был точно соткан из голубого огня стихии. «Здравствуй, сын! Я ждал тебя!» прогремело в небе. Грохот раздался по всей округе. Потоки воздуха закружились воронкой, разгоняя тучи и обнажая голубое небо. Ветер с огромной силой потоками кружил возле Степана, поднимая его над землей. «Ты сын ветра! В тебе большая сила!» прогремело в небе. «Так почувствуй ее! Эту силу возьми!» раскатами разносилось повсюду. «Да, отец, я чувствую ее в себе и направлю эту силу во благо людей!» Степан превратился в сплошной ветряной поток и растворился в нем. Унесся вдаль. Юноша принес себя в жертву ради спасения людей. В зоне бедствия появившийся ветер ураганом развернул воздушные массы в противоположную сторону, сгоняя большую воду с материка. Большая вода покинула город, обнажая улицы и дома. После продолжительных дождей небо вновь стало чистым и голубым, и на радость всем выглянуло солнце, согревая теплом. И только посреди степи стояли 4, надеясь и ожидая чуда. Павел Иванович смахнул со щеки скупую слезу и сказал: «Ох, ребята, он не вернется». Вот так закончилась эта история. Этот парень, он пришел на землю не просто так. Он пришел выполнить свою миссию. До встречи!